Вот дом, который построил Джек. А это пшеница, которая в темном чулане хранится в доме, который построил Джек. А это веселая птица-синица, которая чистая пшеница, которую в темном чулане хранится. В доме, который построил Джек. Пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме, который построил Джек. А вот пес без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает. Ловит синицу, которая тесто ворует, пшеницу, которым в темном чулане хранится, в доме, который построил Джек. А это корова безрогая, ебнувшая старого пса без хвоста, который за шиворот репрет кота, который пугает и ловит синицу, которая тесто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме, который построил Джек. А это старушка седая и строгая, которая дует корову без рога, или гнушу старого пса без хвоста, который за шиворот репнет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме, который построил Джек. А это ленивый толстый пастух, который бронится с коровью со строгу, которая дует корову без рогу, легнувшую старого пса без хвоста, который с шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая часто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме, который построил Джек. А вот два петуха, которые будут того пастуха, который бронится с коровой со строгу, которая дует корову без рогу, легнувшую старого пса без хвоста, который за шиворот треплет кота, который пугает и ловит синицу, которая тесто ворует пшеницу, которая в темном чулане хранится, в доме, который построил Джек. Рассказывала София Евгеньевна, 5 лет.